Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю рассказывать о своих картинах, о том, что я в них вижу, о том, что они могут нести. Сегодня представляю вам мою новую картину. Я назвал ее «Паромщик». Картина получилась случайно, как бы спонтанно. Я просто-напросто взял краску, начал водить по холсту, Водил-водил, и по законам композиции, если вверху у меня получилось что-то такое э, бурлящее, что-то такое вихреподобное, то внизу мне захотелось сделать что-то наоборот более спокойное. И так и появился вот этот как бы луч света, как будто бы внизу какой-то такой странный водоем, и у меня сразу возникла ассоциация с паромщиком, с какой-то лодочкой, на которой паромщик, может быть, библейский или мифический паромщик, перевозит очередную душу куда-то в другое место. Куда, как, мы этого не знаем, мы можем только догадываться. Мы, собственно говоря, живем и, наверное, будем жить в тех храмах, которые построили у себя в душе. Вот мне кажется, это картина об этом. Miles away from light and new Told her the gleams of... Many reasons to believe in you know. love Just listen when it's done And give Come and have a look inside Told her the gleams Прошу любить и жаловать, паромщик.